Ну, а что вы тут делаете с дедушкой? Делаем, что стульчик не скрипел. Ты помогаешь дедушке? Да. Дед, а, на ножке, да? Да, смотри, угу. там, смотри. а, вот так вы делаете. Ага. Чтобы оно не стучало по этой, да? да. По не плитке. Слышали. Не слышали. Когда, угу. да, чтобы соседям было тихо, да? Да. И утром, чтобы когда дедушка собирается на работу, чтобы сильно не гремел. Да? Да. Молодец. Ты. да, ага. видишь, как тарахтит. Да. Так, а что ты тут нагицы сейчас будешь есть, да? Угу. Че, возьмем с собой на улицу? Да. Хорошо. Попробуй. О, поднимай вверх и вот так опусти потихоньку. Ну-ка, ну-ка. О, видишь, как тихо. А это он как. Да? Давай, я. О, это а этот? Вот этот? О, видишь, как тихо, класс. Сейчас. Так, что Дима делаешь? Приклеиваешь? Приклеить сюда. Угу. Угу. Видишь, как классно получилось. Продают. Девушка продает? Да, он придает. А, все. И что у нас получилось, Димка? Димка. Порядка. Ну вот, не стучит? О, тихо как, класс. Не ездит по плитке, так, да? да. Вот. Да. Постучать? Ну постучи, видишь? Все, все. Ну пускай стоит она. Нет, катать мы ее не будем. Просто... И то сделали все три штучки. Молодцы. Давай, это Теперь ты... можно идти гулять на улицу, да? Да. Так. Так. Это куда еще будете лепить? На дверь. Э, на дверь. какую дверь? А, вот здесь. Держи. Вот тут Держи. мусорка тарахтит. Держи. Тогда сейчас Держи. сделаем, чтобы она не тарахтела. Боже, я еще Молодец. Так, ну-ка. Так, ну-ка. Будушка. Ось забыли все хадни справы. Теперь едем у нас бір. бир. Друзі, їдемо ми по бульвару Шевченка. Це черкаський музично-драматичний театр. А це парк юність. Дуже красивий парк із фонтанами. Вже по всьому бульвару, напротязі всього бульвара у нас ростуть каштани. Зараз вони вже оцвіли. От, але ж є деякі ділянки, де ростуть липи. І ось зараз ми під'їжджаємо до Соснівки. тут ділянка із тополями. Резінчика, спить, бачиш? у нього водичка стоїть, тут спить. А мы приехали на троллейбусе, да. Друзья, всем привет! Вы на канале Лилия Киселенко Мы с вами в Черкасах. И сегодня мы гуляем в Сосновом Бору. Мы ехали, да? лодки Когда-то были лодки вот тут. -вот. Сейчас нема. красивые квиточки. А тут мы что, давно так не были, уже такие новые палатки. Що працює колесо? Ну, ді, ми не підемо туди. Кожного разу кататися це занадто. Щось дітей немає, всіх в лагерях чи що мало людей. тут карусели. Никто не катается. Тут телебеде 150 гривен. Ну, дороговато. Покаталась на 20 за, за 20 гривен на этой, на лошадке. Ну, все и лаванда расквитла. А зараз ми прийшли на річку. Сьогодні бачите дуже сильний вітер. навіть птахи не можуть літати, вон чайка. маше-маше крилами і на місці. І температура 23 градуси. Бажаючих купатись теж небагато.